Друзья, всем привет! С тобой. Мы пришли на участок, короче, а тут творится полный хаос. Дикий ветер, 8,7 метров в секунду. Вы, может, меня даже не слышали? Ветра, да. Да, в общем, что у нас произошло? Вот, как видите, все оторвало, пленку на навесе. Подушка лежала на полу, она у нас сохла там на дереве. Вот, откуда-то, куда-то, точнее, со стола унесло скатерть такую. Она была буквально на пару скоб прикреплена, потому что скобы кончились, не стали прикреплять. Приложена была сверху тяжесть. Та доска была. Да, приложена. доска была, на ней лежала. Короче, где-то ее придется вот там в поле искать, наверное, потом. Вот, хорошо, что теплицу нам спас сосед. Мы подъезжали, сосед как раз тут сматывал пленку и доской прикладывал. Вот, укур. Короче, я их накрывал такой маленьким кусочком этой пленки. Все остальное это целое. Ну, вот этот кусочек, через который я залазил, его, короче, оторвало. Ну, не оторвало, просто сдуло ветром. Все эти доски вот тут на земле лежали. Вот, сейчас я, короче, обратно натяну и рейки прям прикручу саморезами. Идет, моросит дождик. Вот. Взяли собаку. Сейчас посмотрим, что тут. В общем, полнейший апокалипсис. Но ульи вроде не сдуло. Ульи стоят на месте. Вот, приходится закрывать микрофон. Ну да, он здесь пленку просто собрал. Положил доску. Вот. В общем, вот так вот. Вон птички какие-то по земле там прыгают, летают у земли. Вон, все, пакеты полетели везде, какие-то бутылки теперь везде валяются, целая куча. Мусор всякий разлетается. У нас там все поразлеталось. Ой. Вот, и в общем, самое такое, это, конечно, не прям уж проблема, мелочь. Вот. Ой, крышку от этого умывальника как-то сорвало, ее не закрутили. Самое неприятное это вот что. Отрывает рубероид, и к нам туда попадает вода, короче. Вот, с досок тоже сорвало баннера. Хорошая новость только одна. Да, вот яички. Вот. Вон рубероида кусок валяется с крыши. Сюда аж долетел. Вон кусочек, вон кусочек. Короче, жесть какая-то. Собака уже зацепилась за камень. Спасаем собаку. Боря, стой. Так. А здесь вот. Ну и баннер тоже тут сосед прикреплял. Здесь вот. Все, крышу ободрало. У нас там, лежит инструмент, цемент. Вот, сейчас не знаю, что-то как-то по-быстрому изнутри. Может, пленкой, что ли, закроем временно. Сегодня вроде ветер должен прекратиться к вечеру. Вот, а так надо что-то уже тогда опять делать с крышей. В общем, вот такие дела. В общем, вот такая у нас сегодня тут... Ой, ковшик лежит. Вот такая вот у нас тут сегодня катастрофа. Пелагея вот сидит, греется. Фотоаппарат весь уже сверху накапал и мокрый. Вот. Так что так. Будем укреплять оборону. Вот, срочно надо что-то вот так вот сажать. Ветроломы какие-то, да. Деревья быстрорастущие. Иву, еще там что-то вдоль участка. Чтобы такой ветер, конечно, здесь не доставлял неприятностей, потому что, это просто караул. Вон собакина миска валяется. Ну, в общем, тут все везде валяется. Вот. Ну, ладно, пленку-то это как бы фигня, не страшно. Мы хотели снимать этот каркас, потому что здесь будет экскаватор равнять. Поэтому хотели его разбирать и в другое место переносить. Переносить вот здесь сбоку его ставить. Вход будет с этой стороны теперь. Самое страшное, если наш бетон намокнет. Самое страшное, да, цемент, ага. В общем, да, вот сейчас я покажу изнутри.
изнутри. Вот. Вот такое у нас тут небо. Небо в звездах. И вот. Вот такая вот ситуация. И вот лежит как раз цемент. Тут сейчас его пленкой накрою, но не знаю даже. Лучше, конечно, вот там что-то пленкой как-то закрыть, чтобы стекало туда за бревно. Ну ладно, что, сегодня снимать особо не будем. Вот. Быстро дела сделаем и домой, потому что холодно. В общем, Энди спасает наш пока что еще очень маленький домик от дождя. Хоть мы здесь и не живем, но здесь живут очень ценные предметы. Ой. Ой. Высота 2 метра. 2 метра над этим бензогенератором. Тоже дыряво. Ой. Ой. Куда ты там наступаешь? А? Куда ты там наступаешь? Сетку нравится. Собака у нас только что выглядела так, как будто поела горячий шоколад. Не очень аккуратно. Буря, куда ты пошла? Буря, буря, буря. Буря, буря, буря. Вот она, снова пришла. Уже где-то отмылась, а? Только что была чумазая вся. Так, ну немножко это должно спасти ситуацию. Сейчас вот там еще надо закрепить. Вот туда никак не могу оттянуться. Ой. Ой. Вот так вот вроде. Немножко. Фух. В общем, весело у нас, как всегда. Энди, короче, закрывает кур, чтобы ничего у них там не случилось за время нашего отсутствия. Вот, мы сейчас успели им насыпать еду. Мы ведь насыпали еду? Налить воды. И воду, и еду. Налили в большую такую штуковину. Так, вот эту штуку надо. Ладно, ее помыть. По-моему, потом Что это? крышка от этого О. рукомойника Ага, точно. тоже унесло. В общем, все сделали. Ну, так, немножко. Пойдем домой, холодно. Ветер. Ветер, да, дождь. Весело, короче. Вот. Так что всем пока. Хорошей погоды, солнца и хорошего настроения.